В преддверии зимнего сезона в экспоцентре Винницкой торгово-промышленной палаты открывается межрегиональная универсальная выставка «Зимние обновы». На нашу выставку приехало более 90 предпринимателей и организаций с 14 областей Украины. Они представляют внимание венечан и гостей города шубы, пуховики, пальто, шапки, перчатки. В общем, все, что нам необходимо, чтобы зимой нам было тепло и уютно. Представлено очень много новых вещей из новых коллекций. Очень много представлено отечественных производителей. И мы очень рады, что Винницкий спа-центр привлекает внимание таких участников. Мы надеемся, что, как всегда, наша выставка удовлетворит любые требования наших посетителей. И как всегда, все останутся довольны, как и участники, так и венечане, которые придут на наше выставку. У вас есть сегодня прекрасная возможность познакомиться с европейским брендом «Федерико Махора». И мы представляем сегодня для вас четыре направления. Первое направление – это товары для дома, for Home, косметика для дома, мы так называем, экологические чистые продукты для дома, ванны, кухни. Ну для всего, что можно э, иметь в дома, даже для машин. Также второе направление – это парфюмы мировых брендов, 160 наименований, которые вы выберете себе по вкусу. Третье направление у нас есть чай и кофе, вот предоставлены функциональные, прекрасные качества. И четвертое направление у нас, конечно, есть декоративная косметика, представлена сегодня подвезут большой ассортимент этой продукции, где вы можете подобрать себе декоративная косметика – это 98% минеральной основы. Пожалуйста, подходите, знакомьтесь, будьте красивы, счастливы и превосходны. Мы приехали с нашего солнечного Закарпатья в Винницу, чтобы порадовать нашим уцульским виробами винницкий народ, винничину, общинки, різні, різні вишиванки народні. Надеемся, На добру, хорошу виставку. З 19 по 22 листопада. Відвідайте міжрегіональну універсальну виставку ярмарок. Зимові обнови на виставці будуть представлені одяг, взуття, трикотаж, шкір галантерея, головні убори, шкіряні та хутряні вироби. А також багато іншого для нового зимового сезону. Відвідайте виставку зимові обнови, яка відбудеться з 19 по 22 листопада. Приглашаю венечан и гостей нашего города посетить выставку Зимние обновы, которая будет проходить в экспоцентре Венецкой торгово-промышленной палаты с 19 по 22 ноября.